Полжизни пролетели в опечатках. Жена свихнулась, умерли друзья. Оплачешь о потерянной перчатке, поскольку можно, а о тех нельзя. Мужские слезы в сводках новостей, как ордена для нового генсека. Среди знакомых в сонмище гостей ты не имеешь права плакать, Сега. Подохни тихо или встань опять, сжимая зубы и усы топорща, поскольку время не живется вспять. Вторую выкинь тоже, будет проще. Стихотворение на два голоса. Это терапия, терапия, да терпи, молчи. Не дотерплю. Для чего мы столько лет копили пафосные сказки уля-люм? Жает мусор изнутри, снаружи, словно солнце дряхлое зажглось. Поначалу вызывает ужас, дальше только распаляет злость. Что мы лечим? Чем себя мы лечим, вылетая с правильных орбит? Пусть не лучше, но хотя бы легче, ветреней, почувствуй, как знобит. Посвящение нашему другу и брату Андрею Пермякову. Ну и Тюзу, который тут рядом. Под дорогой был переход, и когда выходил ты на свет, театральные эти края, то с фронтона встречал Дон Кихот с золотым петушком на верхушке копья. Память не держит того, что внутри, только много ступенек, фойе и огромный парк, который, сколько себя я помню, всегда закрыт. Но люди и дети проходят туда и так. Представляя город, видишь конкретный дом или двор, или это открытое небо у входа в ТЮЗ. Все, что случится с тобой потом, боишься страшного рыцаря? Не боюсь. Ну и два крайних. Имя мне — дым, туман, всевозможная ерунда. Вынь мое сердце и прожарь его на мангале. Имя тебе — надежность. Ты создаешь города и способы взятия их в идеале. Имя мне — щебень, разбросанный по дворам. Вынь мои легкие и разверни парусами. Имя тебе — надежда. Ты воздвигаешь храм, завтра его прихожане разрушат сами. Имя мне — хохма, за которую бьют в живот. Вынь мой язык и скорми прилетевшим тварям. Имя тебе — отход околоплодных вод, новую книгу, обещающий комментарий. Имя мне — срамословие, от которого черен день. Вынь мои чресла и приготовь лекарства. Имя тебе — закон. Ты вершитель небесных дел. Просто убей меня и спокойно царствуй. Ну и финальное. Плывите, и ваши каюты украсят верблюды и голуби. Идите по звездному атласу, аверсу, глобуса. От Яффы, где улицы метят глазурью и ляписом, до Гипербореи, где вешают головы люпусов. Чем дальше от дома, сильнее планета вращается. Чем дольше в пути, тем надежнее плечи попутчика. Когда капитан плоть и кровь раздает на причастие, все лучшее там, так зачем вам надежда на лучшее? Плывите, отныне вы в зеркале моря, небесное воинство, и ваши затылки наполнены ветром и правдою, военный устав и блажная пиратская вольница, вселенская скорбь и конкретная песня для радости. 7 футов под киль. И пускай сушеходы завидуют, что парус над вами белей, чем невеста на выданье, что сохнет на шкотах закат, и созвездия бусами ложатся на воду окладом
следам Иисусовым. Спасибо.